Чувак приехал, говорит, что машина не едет. Почему? Потому что есть проблема с вариатором. А новый он стоит космос. Восстановленные они тоже не дешевые. И мы взялись отремонтировать и сделаем ему хорошо. Вам, наверное, очень интересно, сколько же в наших реалиях сейчас стоит ремонт вариатора. Поехали, я вам сейчас расскажу. Бублик до 15 тысяч рублей. Шлифовка конуса 6 тысяч рублей. Старая цепь, новая цепь 45 тысяч рублей. Установочный комплект 6 тысяч рублей. Как его достать? Достал. Насос 18 тысяч рублей. Болтики 0 рублей. Итого стоимость ремонта коробки 95 тысяч. Когда бэушка стоит 160 тысяч, но это кот в мешке, а новая стоит свыше 300 тысяч. Ну а если вам нужна помощь в ремонте коробки, приезжайте к нам.